Белокрылая крачка. Самая мелкая из болотных крачек похожа на черную крачку, но заметно контрастнее в брачном наряде. Взрослые птицы в летнем наряде имеют яркое черно-белое оперение. Голова и грудь и брюхо черные, контрастирующие со светлыми сверху крыльями и белым подхвостем и хвостом. Основной гнездовой ареал состоит из двух частей. Одна охватывает средние широты от Центральной Европы до Западной Сибири, вторая часть находится на Дальнем Востоке, зимует в Африке, на юго-востоке Азии и у берегов Австралии. Гнездится небольшими колониями до нескольких десятков, реже нескольких сотен пар, иногда отдельными парами, населяет болотистые луга, мелководья и заболоченные берега водоемов, состоящие или медленно текущей водой. Питается в основном стрекозами и другими водными и околоводными насекомыми, моллюсками, реже мелкими рыбами и головастиками.